просто, да, я покажу, там не засвечивает. Вот, видите, пока что она желтая, она должна быть белая. Поэтому нужно поставить на высокую скорость миксер и очень-очень быстро взбивать. Игорь, покажи пока свою массу, да? Чего? Так, объясняю лайфхак. Если вы хотите понять, достаточно ли хорошо взбито ваше масло, чат, если масло не прилипает на венчик, Да. то масло взбито достаточно хорошо. Дальше. Ой, нужно же просеять муку теперь, да? Берем муку. Это сахар. Вот мука. Я сахар просто переложила. Ну, спасибо, Игорь. Я профессионал. Я в курсе. Так, берем муку, берем помытую Николаем. Хорошо помытую Николаем. Мисочку. Почему ушло 2 яйца, а не 3? Потому что 2 яйца надо. В господи, в тесто 2 яйца. Почему это взяли 3? Да и просто взяла. Так, нам нужно 150 грамм муки, но половину мы сначала добавляем с разрыхлителем. То есть нам нужно примерно 120, нет, 150 разделено на 2, 5. 75. Привет, угарчик, спасибо большое. Значит, сейчас мы просеиваем муку. Я посчитала, чат, спасибо. Добавляем 1 чайную ложку разрыхлителя для теста, чтобы было удобнее. Я говорил, водочки не буду. Что? Водочки. Водочки. И начинаем просеивать. Для чего просеивают муку в принципе? Для того, чтобы в муке образовался воздух, и тесто получилось более воздушным. Теперь мы берем и аккуратно, опять же на маленькой скорости, добавляем муку в тесто вместе с разрыхлителем и продолжаем взбивать, теперь уже увеличивая скорость. Но зачем вручную взбивать, когда можно взбить миксером и не напрягаться? Или это был просто выпендреж?